Стандартное абсолютно начало. Ко мне пришла пациентка. Маленькая. 5 лет. Всего-навсего. А мама ее привела из-за того, что ребенок беспрерывно кашляет, начиная, внимание, с октября прошлого года. Антибиотики давали. Противокашлевые давали. Ингаляции проводили какие только можно. Ничего. Обследовали. Рентген носоглотки. Все чисто. Рентген около носовых пазух. Все чисто. Рентген легких неприлично чисто. Врачи выслушивают. Ничего. Ребенок кашляет. Кончилось тем, что обследовали аллерголога. Ничего. Повели к неврологу. С неврологом не повезло. Невролог сказал: вы знаете, ребенка надо крестить и вести отчитывать. В лаву. Вот такая история. Дальше. Что оказалось на самом деле? На самом деле оказалось, что с дыхательными путями все почти идеально. В носу слизь, но это не страшно, ее можно высморкать. Что есть, это проблемы с желудком. Заброс содержимого желудка в пищевод с раздражением гортани и носоглотки. Отсюда, собственно говоря, и кашель. Называется эта штука рефлюкс. Что я увидел? Кислота, она способна очень специфически наследить. Если врач умеет смотреть, он, подозревая, что произошло именно это, что это именно рефлюкс, смотрит гортань. Вот так. И вот видите, в гортани есть покраснение. Причем покраснение между голосовыми складками, вот под ними. Это и есть специфический признак рефлюкса для лор-врачей. Что же такое рефлюкс? Ребенок ложится, и у него через отверстие из желудка в пищевод желудочный сок, а это соляная кислота, проникает сначала в пищевод, вот так, вот так, а потом доходит либо до нижней трети пищевода, вот смотрите, здесь проходит возвратный нерв, раздражение которого тоже приводит к кашлю, либо до верхней трети пищевода попадает в носоглотку, и там мы видим что? Там мы видим сопли, потому что нос отвечает на это именно соплями. Там мы видим вот это вот покраснение гортани. Иногда покраснение задней стенки глотки. И, разумеется, сухой кашель от того, что все это очень сильно раздражено. Здесь лечить инфекции бесполезно. Как мы заподозрим, что это рефлюкс? Первое. Нет температуры. Общий анализ крови – это абсолютная норма. Вот идеальная норма. Естественно, полная ноль – это попытка найти в носоглотке, в легких причину кашля. И последнее. Надо следить за ребенком. Если ребенок не совсем правильно питается, то есть объедается на ночь, рефлюкс, скорее всего, будет. Если ребенок маленький, вот чем моложе, тем выше риск рефлюкса, потому что причина рефлюкса – это незрелый желудок. И, наконец, утренний неприятный запах изо рта, вот такой, знаете, вчерашним борщом. И в плюс к этому опять нарушение диеты. Если ребенку становится хуже после похода в гости, похода в Макдональдс, отставить вкусные точки, конечно, Ростикс. Если ребенок поел и тут же лег спать,
это вот может быть причиной рефлюкса. Подтвердите очень просто. Пойти к гастроэнтерологу. Гастроэнтеролог проведет вводно-сифонную трубу. Что это такое? Ребенок выпивает стакан жидкости, как правило, воды. Ребенка кладут на кушетку и делают УЗИ желудка. Если на УЗИ мы видим, что вода затекает в пищевод, это точно рефлюкс. И тогда его надо лечить. Это коррекция диеты, это минимальное количество фармпрепаратов, которые полностью безопасны. И, пожалуй, что все. А вы говорите.